Еще в глубокой древности люди поняли, что ветер обладает огромной силой. Человек использует энергию ветра, начиная с древних парусных судов, ветряных мельниц и заканчивая колоссальными современными ветропарками. Выработанная ветряками электроэнергия поступает на подстанции, а оттуда передается в общую электрическую сеть. В последние годы ветроэнергетика стала по-настоящему завоевывать свое место в мировой энергетике. И это неудивительно, ведь в использовании энергии ветра много преимуществ. Во-первых, это практически бесконечный источник энергии. Еще энергия ветра – это экологически чистая энергия. Она не оказывает негативного влияния на окружающую среду и человека. И плюс площадь ветроэлектростанции занимает значительно меньше в сравнении с другими электрообъектами. В общем, сплошные плюсы. Для того, чтобы не забывать об этом, я предлагаю сделать два ярких ветрячка, которые смогут стать для нас подсказкой, как сберечь экологию и сделать нашу планету лучше. Берем лист цветной бумаги и складываем его вот таким образом. Ненужную часть полосочку мы отрезаем. Разворачиваем получившийся треугольник. У нас получился сгиб по диагонали. И мы еще раз складываем квадрат. У нас получается два сгиба. Теперь с помощью линейки от центра отмеряем по 4 сантиметра и ставим точки. Точки поставлены. И теперь разрежем все наши сгибы до точек. Для того, чтобы форма нашего ветрячка получилась более интересной и красивой, я нарисую волну. Рисовать я ее буду только с одной стороны детали, я буду рисовать справа. И теперь вырежу. Наша заготовка готова. Осталось лишь ее склеить. Наносить клей я буду только на острый уголочек нашей поделки. И приклеиваем к серединке. Наша фигура готова. Теперь середину я протыкаю простой кнопочкой. И беру палочку и прикрепляю к ней наш ветрячок. Вот, в общем-то, и все. Ветрячок готов. Есть еще один способ создания ветрячка в технике оригами. Берем квадрат со сторонами 10 на 10 и складываем его пополам. По горизонтали и по вертикали.
Теперь сгибаем правую часть к середине, к сгибу, и левую часть. Дальше к линии сгиба мы складываем верхнюю часть и нижнюю точно так же. Наша заготовка разделена на 8 квадратиков. А сейчас нам нужно будет сложить третий и четвертый квадратик по диагонали. И то же самое делаем со второй частью. Вот такая фигурка у нас получилась. Теперь правый верхний уголочек мы сгибаем в противоположную сторону. И в противоположную сторону сгибаем, отгибаем левый нижний уголочек. Вот получается наш ветрячок. Берем скрепочку, протыкаем его в середине и прикрепляем к палочке.